Я Рашид Хачатурян Рашотович, я это вам 100 раз говорил. На оперативном видео 53-летний Рашид Хачатурян, известный в криминальных кругах как вор в законе Рашид Джамбульский. Вором в законе являетесь? Не знаю, что вы говорите, что за закон. Я всю жизнь живу в беззаконии. Но вы имеете криминальный статус вора в законе? Я не знаю, что такое статус. Рашида Хачатуряна в августе прошлого года задержали на собственной вилле в Оренбурге, где он проживал после очередного освобождения. По версии следствия, на свободе он продолжил свой криминальный промысел, обложив данью бизнесменов Чистопольского района. Уголовное дело МВД Татарстана впервые в своей практике тогда возбудило уже по статье 210 прим. 1 занятие высшего положения в преступной иерархии. Максимальный срок наказания – 15 лет лишения свободы. Арест Рашида Джамбульского можно назвать крупной победой татарстанских правоохранителей в борьбе с оргпреступностью. Таких дел на всю страну всего 7. Слово «вора», так скажем, оно имеет непререкаемый авторитет, и если он сказал, что того надо, так скажем, избить, убить, любой, кто имеет отношение к преступному миру, обязан это сделать. Основная сложность в этом заключается, добыть эти доказательства. По данным СМИ, арест Рашида Джамбульского совпал с переводом в одну из казанских колоний вора в законе Ромы Сыча. Кстати, в прошлом члена Казанской ОПГ Восьмовский образца 90-х годов. Тогда поговаривали, что появление на территории Татарстана авторитета может ухудшить криминальную обстановку. Взаимодействие с органами Федеральной службы исполнения наказаний у нас налажено. Если такие люди освобождаются, мы, естественно, их берем на контроль, мы их отслеживаем. ОПГ Восьмовский образца 2000-х годов попала в криминальную хронику в ноябре прошлого года. Достоянием общественности стало видео драки на улице Дубравной. 2 десятка парней кулаками делили свое криминальное влияние на горках со своими оппонентами из 35-й коробки. Сотрудниками отдела по борьбе с оргпреступностью МВД Татарстана и Следственным комитетом были возбуждены уголовные дела в отношении обеих бригад. Послужной список новоявленных джентльменов удачи потянул на статью «Бандитизм». В печати, по телевидению несколько передач было, в которых напрямую утверждается о том, что возрождается группировочная преступность, это возрождаются группировки в Казани и в других регионах. Вот мне бы хотелось услышать, соответствует это действительности или нет. Попытки вовлекать несовершеннолетних туда никуда не девались. И 3 года назад, и 4 года назад это было. И, к сожалению, это продолжает есть. Где-то, может быть, на фоне серьезных побед с розовыми группировками мы в том числе, я себя ответственность не снимаю с нашего ведомства, стали меньше обращать на эту тему внимания, появились какие-то новые проблемы, куда были отданы ресурсы. Тема действительно на сегодня стала подниматься. Конечно, не так остро, как это прозвучало по набережным Челнам. Вот там было совещание, было названо, что 2/3 детей, школьников в Челнах, они уже в идеологии АУЕ. Но это нет, конечно. О том, что в Татарстане, как и в других российских регионах, идеология АУЕ вросла корнями в систему образования, уже ни для кого не секрет. Казанский психолог Людмила Невоструева по долгу службы каждый день работает с ребятами, попавшими под влияние АУЕ. Чаще всего к ней за помощью родители обращаются в тот момент, когда дома начинают пропадать деньги. Вначале мелочь, потом крупные суммы. Деньги подростки несут в воровской общак. Был один 10-летний мальчик, когда мама не знала, какие у него там проблемы и все. И как только я сказала, а что такое АУЕ, он мне тут же так живенько все рассказал, какие им дают задания, ему 10 лет. Ну, казалось бы, что он там малыш, что он знает. По словам психолога, пока АУЕ не приобрел массовый характер, но в преступную среду попадают дети из семей с самым разным социальным статусом. Особый случай – школьные изгои. Пора бы мужским делом заняться. Да, жалко курточку. Но ничего, не ссы. Если его били, пинали, а тут они его привечать стали. Они его стали заступаться за него. Естественно, что происходит? Они мне сделали что-то хорошее. Меня никто не обижает. У меня появились друзья. Здесь я не понятый, в школе я не успешный. То здесь я среди них успешный, я лидер. Бороться с АУЕ бессмысленно, об этом громко заявил министр по делам молодежи Дамир Фатахов. Нужна профилактика, соглашается с ним Людмила Невоструева. Да, профилактика нужна. Ну какая она нужна? Профилактика не то, чтобы на классном часе сказали, ребята, этого делать нельзя, и пальчиком погрозили. Ребята это нас не слышат.
Надо достучаться до каждой души этого ребенка, найти ему что-то занятие. На сессии Госсовета Татарстана глава МВД заявил о воссоздании специальной группы под названием «Лидер». В нее вошли уголовный розыск, отделы по делам несовершеннолетних, участковые. Они будут плотно работать, в том числе и со школами. На опережение, можно сказать, пошли, вернулись с некоторым старым практикам и опытом. Самое главное, в республике есть полное взаимопонимание в этих вопросах между всеми правоохранительными структурами, всеми. Прокуратура, ФСБ, МВД, Следственный комитет, суды. Полная поддержка со стороны руководства республики и понимание этой всей ситуации. Ну а еще самое главное, есть хорошая наработанная практика. Нынешним следователям, которые о казанском феномене знают скорее по учебникам, нежели по практике, Ринат Тимирзянов будет помогать в борьбе с оргпреступностью. Но тут же уточняет, что характер преступлений, совершаемый современными группировщиками, изменился. По большей части они имеют экономическую основу. Серьезно, конечно, изменилось. То и дело вспоминаю, в один год 690 убийств в течение года. 690. И из них 100 с лишним оставалось нераскрытыми. Сегодня это единицы нераскрытых и кратно меньше совершенных убийств. Калуга, квартала 35-я коробка – это такая мода у современных группировщиков брать себе название бригад из лихих 90-х. Не занимать им и в дерзости. Тому пример набег молодых бойцов ОПГ «Суконка» на торговый комплекс «Алтын» в марте 2017 года. Вызвало морально такое негативное ощущение в отношении этих. И за это я лично даже сам попросил данное дело изъять и передать нам, чтобы мы могли разобраться в этой ситуации и чтобы люди виновные должны были получить соответствующее наказание за совершенные действия. Я считаю, это вызов был обществу. В январе прошлого года 5 группировщикам Суконки суд назначил наказание в общей сложности 16 с лишним лет колоний общего и строгого режима. А это уже кадры следственного эксперимента по нашумевшему убийству обнальщика в поселке Константиновка в декабре 2017 года. На раскрытие преступления ушло 4 месяца. Как говорят в Следственном комитете, помог случай. К следователям обратился предприниматель из Альметьевска, у которого неизвестные вымогали деньги. Группа, она очень обдуманно шли на преступление, то есть не оставляли ни следов. Всегда смотрели, есть ли за ними слежка. В итоге 7 участников ОПГ «Калуга» стали фигурантами уголовного дела по 10 преступлениям. Сейчас дело рассматривается в Верховном суде Татарстана. И, как говорит Рамиль Белалов, расследование резонансных преступлений находится на контроле не только у руководства, но и общества. Елена Горбунчикова, Роман Безменов, Андрей Мохов. 7 дней.